Всех приветствую, обзор, анализ, прогноз криптовалют. На данный момент весь крипторынок находится в таком своеобразном флете, нет каких-то больших падений, либо больших процентов роста. И давайте посмотрим, на каком фоне все это дело происходит, посмотрим интересную статистику, главные события, новости криптовалют. И в конце, как всегда, рассмотрим график биткоина. По-прежнему каких-то больших объемов за сутки по торгам мы не видим. После биткоина, эфириума и тезера находится биткоин кэш, который мы рассматривали вчера. Наибольший рост показывает монета Dash, всего плюс 6,6%. Ну и падения не такие большие, минус 6,9%. Это самое большое падение монета R-Wave. Индекс страха и жадности немного прибавился. Вчера была цифра 51, сегодня 52. По-прежнему находимся в нейтральной зоне. Если посмотреть сентимент пользователей Твиттера касательно биткоина, здесь также мы находимся в неопределенности, во флете. Дикий позитив, который мы наблюдали недавно на этом индикаторе, остановился, и мувинг направлен просто вправо. Люди ждут, куда пойдет цена биткоина. Начнем ли мы коррекцию с текущих уровней, либо отрастем еще повыше. За 24 часа ликвидировано 44,5 тысячи трейдеров. Забрали у них почти 141 миллион долларов. И сегодня практически уникальное событие за последние недели. Большинство тех, кто потерял деньги, это лонгисты. 68%. Если же вообще смотреть на размеры ликвидации, то те же лонгисты, которые потеряли большое количество в этот раз, за последние дни наглядно видим, что особых потерь не несли. Если смотреть на шортистов, здесь немного побольше в соотношении с последними их историческими ликвидациями, но все равно, если сравнивать с летней коррекцией, то здесь их очень мало. В этом плане интересно взглянуть вот на такую инфографику. И здесь мы видим, что цена идет приблизительно во флете, выносы бывают как наверх, так и вниз, но если посмотреть на размер ликвидаций, то всякий раз, когда выносят шортистов, денег у них забирают намного больше, чем у лонгистов. А это значит, что в этой области шортистов больше, чем лонгистов. Получается, что больше денег готовы ставить на то, что цена биткоина пойдет вниз. И при выносах в обе стороны видим, что как раз таки у них больше денег и забирают. О чем это можно говорить, какие можно выводы сделать? Вполне логичным было бы продолжать выносить шортистов, гнать цену наверх, пока желающих пошортить не станет все меньше и меньше. Ну а за последние сутки шорты снова прибавились, плюс 2,2% за 24 часа. Лонгисты тоже пошли в плюс, но всего лишь 1%. На динамике видим, что скачков больших по данным показателям нет. Немного обновилась статистика по долгосрочным и краткосрочным держателям, давайте на нее посмотрим. Здесь по-прежнему видно, что мы находимся, если и не на дне ценовом, то очень близко к нему. Вот эта ценовая зона, всякий раз, когда мы приходили по индикатору сюда, это было вблизи дна, после чего цена шла наверх. Так было в 15, 16, в 19 и в 20 годах. Теперь в 22 и в 21 также пришли сюда. Еще один индикатор так называемого спящего потока, Dormancy Flow, уже с 2012 года показывает нам зону, от которой может оттолкнуться как индикатор, так и цена. Мы по-прежнему в данной зоне еще не вышли, но пока данный индикатор отрабатывал на 100%. В 2012 году, после того, как мы вышли, пошли наверх, в 2015, в 2019, в 2020, в 2021 и вот сейчас в 2022 также здесь. Ну и стоит отметить, что всякий раз, когда мы начинали рост из данного диапазона, мы всегда делали исторический перехай. Даже в нашем последнем случае. Не намного, но перехай был. Отметим также коэффициент шока предложения. Как мы видим на истории, данный индикатор постоянно ходит вместе с ценой. Коэффициент снижался, цена также шла вниз. Коэффициент рос, цена с коррекциями, но также шла наверх. В 2021 году было обоюдное снижение, и теперь данный коэффициент просто прет наверх, сделав уже перехай. У нас же уже было пересечение исторического максимума, преодоление его. Скорректировались вниз, но данный коэффициент вниз не ушел. Из этого можно сделать вывод, что цена вполне может догнать и продолжить параллельное движение данных двух линий – цены и представленного коэффициента. Резервы биткоина на биржах снова пошли вниз и приблизились к своим недавним минимумам, которые были установлены 11 февраля. По-прежнему с бирж биткоин предпочитают больше выводить, нежели заводить. Хэшрейт биткоина после того, как недавно установил исторический максимум, немного откатился, но тренд сохраняется, по-прежнему с хэшрейтом все хорошо. Он у нас прет и прет все выше и выше. Но зато недавно был зафиксирован всплеск активности майнеров. Он был не критическим, вот эта красная линия
падение отмечается, когда как раз таки достигается критический уровень, но с марта 2021 года вот такие всплески довольно были редкими, и 14 февраля мы его увидели. Возможно, кто-то решил просто вывести немножечко деньжат на покупку подарков на праздник. В любом случае, критических значений пока по активности майнеров мы не наблюдаем. Резервы тех же майнеров, если посмотреть, в целом тренд по-прежнему восходящий, майнеры предпочитают больше накапливать с целью продать подороже. Конечно же, не без небольших выводов, но тренд явно очевидный. Посмотрим, какие альткоины больше всего обсуждают. Естественно, биткоин, эфириум вне конкуренции во всех тематических пабликах, группах и форумах. На третьем месте у нас сегодня Link. Еще когда летом мы смотрели данную монету, предполагалось, что зона коррекции будет в районе от 33 до 20. Как мы видим, как раз таки и болтаемся примерно в этом диапазоне. Отсюда и можно рассматривать возможный разворот по данной монете наверх и продолжение роста, предположительно в третьей волне. По профилю объема мы видим, что как раз таки мы пришли в зону проторговки, там где был большой объем. Его мы уже тестировали, и здесь вполне возможен разворот. Что говорит о коррекционном характере движения, так это структура из 3 волн. Здесь 3 волны, здесь 3 волны, здесь 3 волны. Вполне вероятно, что как раз таки из этой зоны может случиться разворот на дальнейшее движение наверх. Поэтому, кстати, здесь есть неплохая точка входа. Во-первых, на снижении мы увидели здесь рост объемов, во-вторых, здесь на индикаторе дивергенция, в-третьих, неплохой уровень, за который можно поставить стоп, который мы тестировали уже не раз на истории. Поэтому здесь вполне можно рассмотреть покупки с текущих, немного лимитников на случай снижения и стоп за основание данного восходящего импульса. Теперь давайте посмотрим, куда мы можем прийти. Самая первая ближайшая зона — это, конечно же, предыдущий пик в районе 18-19 долларов. Следующая остановка у нас может быть в районе 20 долларов. И дальше уже по достижению более высоких значений можно будет рассчитывать следующие ценовые зоны, смотреть на характер движения и прикидывать вероятности, стало ли это разворотом, либо мы пойдем еще пониже. Также во время роста стоит учитывать и вот эту трендовую линию, сформированную по двум нашим последним пикам. Посмотрим, что у нас Grayscale приобретал за последние сутки. У них за 24 часа все по минусам. Вчера они покупали Sol, сегодня совсем немного пошли продажи по данной монете, но это практически ничего в сравнении с тем объемом, который они приобретали вчера. График также вчера и рассматривали. Несколько интересных новостей. Twitter добавил поддержку эфириум адресов. Об этом я постил уже в своем телеграм-канале. Официальный аккаунт Twitter написал, что с сегодняшнего дня пользователи Twitter могут добавлять эфириум адреса в сервис Tips, чаевые. Мы продолжаем расширять список платежных провайдеров, чтобы Tips был доступен максимальному числу человек, независимо от их местонахождения. Данная опция появилась спустя несколько месяцев после того, как Twitter добавил возможность отправки донатов в биткоинах при помощи сети Lightning Network. В общем, Twitter идет полным ходом по пути интеграции с криптовалютами. К тому же они недавно добавили возможность аутентификации NFT для клиентов своего платного сервиса. Ну и продолжая тему Твиттера, Илон Маск ответил на новость, в которой негативно высказывались о криптовалютах. Мангер говорит, что он гордится то, что не инвестировал в криптовалюту. Говорит, что она должна быть запрещена и сравнивает ее с венерическими заболеваниями. На что Илон Маск ответил, что был на обеде с ним, с Мангером, в 2009 году, где он стал рассказывать всему столу обо всех возможных путях провала Тесла. В общем, вот такой гнилой человек в присутствии Илона Маска начал просто обсирать его детище при всех. Илон Маск пишет, что его это очень огорчило, но я сказал ему, что согласен со всеми этими причинами и что мы, вероятно, умрем. Но в любом случае стоит попытаться. И мы видим, к чему все это привело. По крайней мере, в Америке Тесла является одним из самых популярных автомобилей, у которых даже есть свои личные зарядные станции. И в продолжение про электричество, на этот раз про майнинг, власти Казахстана рассказали, как они будут бороться с нелегальными майнерами. Они создали межведомственную группу, во главе которой будет налоговый комитет, и вот они будут бороться с нелегальными майнерами. Как только будут выявляться такие, их сразу будут прикрывать. Китай ввел запрет, и весь майнинг каким-то образом переехал в Казахстан. Мы, собственно говоря, не до конца понимаем, где именно он расположен. В этом вся и проблема. Этот вопрос требует изучения. То есть куча китайского оборудования, возможно, совместно с китайцами, тупо приехала в Казахстан и как-то незаметно там живут.
При этом они сообщают, что обнаружить им их достаточно сложно, и поэтому они все больше и больше внимания будут уделять данному направлению, потому что налоги они не собирают, энергию жрут, сети нагружают. В общем, китайские майнеры являются по-настоящему проблемой для Казахстана. И еще одна новость, связана как раз-таки с тем отчетом, о котором говорилось вчера. В 10 часов вечера был опубликован протокол. Так вот, в этом протоколе ФРС упомянула риски от криптовалют. В прошлый раз они упоминали криптовалюты в протоколе июля 2021 года. В разделе о финансовой стабильности члены комитета отметили повышенные оценки финансовых активов, резкий рост цен на недвижимость и высокую капитализацию рынка криптовалют, а также его существенную волатильность. Больше, конечно, это связано со стейблкоинами. В числе выявленных потенциальных угроз отражен рост рыночной стоимости стейблкоинов. ФРС видит в этом возможность возникновения банковской паники среди держателей токенов и риски, связанные с потенциальной ролью стабильных монет в качестве платежного средства. Давайте посмотрим, что у нас на биткоине на данный момент происходит. По-прежнему находимся в боковике, со вчерашнего дня особо ничего не изменилось. Немного мы снизились вниз, что является совсем не критичным. К тому же, если посмотреть на часовик, в данный момент мы тестируем среднюю скользящую 200 на часовом таймфрейме. Мы ее пробили снизу вверх, теперь тестируем сверху вниз. И в случае закрепления, и сейчас, если откуп все-таки состоится, одна свеча уже показала откупную тень, и если мы уйдем выше, то вероятность того, что пойдем в отмеченную зону, конечно же, увеличивается. Но и при снижении это не станет критичным, потому что ценовой уровень отмены сценария достаточно еще низко. Сейчас у нас хаи понижаются. Посмотрим, как отрисуется лой. Если он будет выше, то данное движение вполне будет походить на треугольник. А треугольники у нас формируются в предпоследней волне структуры старшего порядка, что дает еще одно подтверждение пробития его наверх и достижения ранее отмеченных зон. Благодарю тех, кто досмотрел видео до конца. Ставьте лайки, пишите комментарии, подписывайтесь на канал, подписывайтесь на Telegram. Всем удачной торговли и счастливо!